Здравствуйте, сейчас на автомобиле 21.099. Ну, аналогично восьмерка, девятка, десятка. Будем менять садим блок на заднем... Ну, амортизатор зад вот здесь вот видно его разбива так для этого нам надо э, открутить вот этот вот болт э, вот здесь вот, э, вытаскиваем э, резинку так, и с помощью вот такого э, ну, льдвича здесь вот, вот и вот такого на, на 7 12, э, ну вот крутить и и нам надо э, поставить машину э, э, на разделок. <клёх> <клёх> вот машина ну на козелке. после того как э, э, открутили ну амортизатор э, отсюда э, ну, сверху, достаем оттуда оттуда резинку, вот. и что э, э, ну, э, э, снимаем э, с данпера ну чтобы у нас э, ну, в свободном состоянии и э, вытаскиваем вот э, ну отсюда, вот сюда болт вот, если есть э, маленький э, ну, донкрат, -дон э, ну, вот так вот можно ну, э, ну, упереть и под, Короче, и наша э, палка э, из амортизатора ну, из амортизатора э, ну, опускается э, и низ и, и, ну, и при этом э, ну, особо э, э, и можно потом спокойно его вытащить. Вот она уже у нас в руках. вот, видать, э, ну, лопнул, э, ну, <coughs> этот, амортизатор. То есть, э, сарин э, э, блок на амортизаторе. Э, ну, в этот таску я вот так, э, ну, с одной с той, с той, с той стороны, вот, ну, ножом э, резидентку, ну, э, ну, обрезаю, э, а потом ну, вы его. После этого, как вытащили старый блок, ну, надо здесь хорошо, ну, вычистить, чтобы там не было, ну, скажем, грязи всякой. И, ну, я беру так, ну, беру немножко солидову и ну внутри смазываю. И после этого ну вот беру э, э, эту э, ну блин, обойму э, из из подшипника э, э, ну подходящую э, по размеру ну втулки вот этой на амортизаторе и ее э, ну из использую как направляющую для запрепы стрелки э, область, э, этого самого сталинблока. И вот таким вот способом. Запрессовываем новый старинный блок. Если надо, ну, с этой стороны с а обратной маленькой э, отверткой э, поправляем эту самую резинку. Ну, по кругу. Теперь э, собираем нашу э, стойку э, в обратной пасси до волатительности. Э, ну и ставим э, назад э, И там нам надо э, ну, это. Надо э, э, обратить внимание, ну, ну, вверху, как, как, э, ну, в какую как сторону э, смотрит под э, подружила, ну, и по вас давиджешь, э, ну, так само там, не вот так вот, ну, или вот так вот, или, или вот, ну, вот в этом наше положении. Ну, э, э, у меня, ну, вот так вот я ее буду так вот э, в обязательном порядке э, смазываем болт э, и ставим на место теперь ставим данхарт на, на нашем ну, на наше место и на, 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 э, начинаем под данх вверх ну, и пробуем вот здесь чтобы шток э, э, ну, попал вот он вот ну и и тогда он выйдет ну вот это все это место там и поставить э, резинку, вот это вот это вот это Затянули амортизатор и ставим на место вот эту вот резинку. И теперь затягиваем наш болт. Ну сначала надо поддон сплатить машину, чтобы она чуть-чуть ну, поднялась на позилке. Вот козелок наш начал ну, освобождаться освобождаться. И вот в этом положении ну, затягиваем вайку. Э, этого самого, ну блин, амортизатор за... Все, вот такой вот ремонт. Э, э, спасибо за внимание. До новых встреч.